садитесь, пожалуйста. And once again, welcome. Снова добро пожаловать. Praise the Lord for Sunday. Слава Богу за воскресенье. Amen. Church day. За день церкви. And we can be together here. Когда мы можем быть вместе. It's a beautiful spring day outside. Замечательный весенний день на улице. At least it was when I was out. По крайней мере, был, когда я был на улице утром. Amen. And you can feel spring in the air. И весна ощущается в воздухе. And that's always a blessed feeling. И это всегда благословенное чувство. I'll share something with you today. Я поделюсь с вами кое-чем сегодня. That I call not in word but in power. Что я называю не в слове, но в силе. This is biblical quotation. Это цитата из Библии. From 1 Corinthians the 4th chapter. Из 1 Коринфянам 4 главы. Not in word. Не в слове. But in power. Но в силе. What I want to speak about. То, о чем я хотел бы говорить. It's a word that the Lord gave me some weeks ago. Это слово, которое Господь дал мне несколько недель назад. And I felt that he wanted me to speak it out in the church today. И я чувствовал, что он хотел бы, чтобы я рассказал его сегодня в церкви. It's a little more principle message. Это проповедь более такая обобщенная. Not just about a specific subject. Не о какой-то конкретной теме, but about the kingdom of God. Но о Царстве Божьем. About what it is to be a Christian. О том, что значит быть христианином. The Bible says that we are in this world. Библия говорит, что мы находимся в этом мире. But we belong to another kingdom. Но мы принадлежим другому царству. We belong, Jesus said, the kingdom of heaven has come among you. Иисус сказал, что Царство Небесное пришло быть среди вас. And in 1 Corinthians 4. И в 1 Коринфянам 4. Paul says something significant. Павел говорит что-то значительное. For all us who are believers. Для всех, для нас верующих. About what it is, how it is to live with God. О том, что значит и как значит жить с Богом. About the kingdom that we belong to. О царстве, которому мы принадлежим. Let's read the verse 18 to 20. Давайте прочитаем с 18 по 20 стихи. Now some are puffed up as though I were not coming to you. Как я не иду к вам, то некоторые у вас возгордились. But I will come to you shortly, if the Lord wills, and I will know not the word of those who are puffed up, but power. Но я скоро приду к вам, если угодно будет Господу, и испытаю не слова возгордившихся, а силу. For the kingdom of God is not in word. Ибо Царство Божье не в слове, but in power. А в силе. Amen. Аминь. What is Paul talking about here? О чем Павел говорит здесь? Well, the background of this is a kind of conflict. Историческим фоном здесь является конфликт. Between Paul as the apostle of God. Между Павлом, апостолом Божьим. And some other people. И некоторыми другими людьми. They were probably not saved. Они, возможно, были не спасены. But they tried to pull these churches that Paul had founded, you know, to themselves. Но они пытались увлечь эту церковь, которую основал Павел, к себе. And Paul is writing to the Corinthians. И Павел пишет коринфянам. Making a statement here. Делая здесь заявление. Saying, well, in the world, говоря в мире, there is a lot of words. Есть много слов. Human knowledge. Человеческих знаний. There are schools. Есть школы. Institutes. Институты. Universities. Университеты. A lot of organizations. Много организаций. Well, there is a lot of culture. Есть много культур. And a lot of these things are just wonderful and good. И многие из этих вещей замечательны и хороши. It's a part of this world. Они являются частью этого мира. But the kingdom of God. Но Царство Божье. Is something else. Это что-то другое. The kingdom of God is not of this world. Царство Божье не от мира сего. And he wrote to the Corinthians. И он писал коринфянам. You know, and reminded them, you must remember. И напоминал им, что вы должны помнить. There can be people with a lot of nice words with a lot of good wisdom. Что люди могут говорить много замечательных слов, преподносить замечательную мудрость. But that doesn't mean it's the kingdom of God. Но это не означает, что в этом есть Царство Божье. Because the kingdom of God. Потому что Царство Божье. It's a spiritual kingdom. Это духовное царство. With a spiritual reality. С духовной реальностью. He said it's the kingdom of power. Он говорил, это царство силы. When God has come down on the earth. Когда Бог сошел на землю. When he is among us. И когда он стал среди нас. Saving, blessing and healing. Спасая, благословляя и исцеляя, when people когда люди have real fellowship получили настоящее общение with a living God. С живым Богом. And he said, these people, и он сказал, эти люди who try to pull you to yourself, пытаются увлечь вас за they собой. Don't know God. Они не знают Бога. They maybe can say a lot of nice things. Они могут говорить много прекрасных вещей, you know, how you should live a life, о том, как стоит жить жизнью. And they might have some culture background, и у них могут быть какие-то и культурные предпосылки. But he said, the kingdom of God. Но он говорит, Царство Божье. It's a kingdom of power. Это царство силы. It's a spiritual reality. Это духовная реальность. It's a meeting with the living God. Это встреча с Богом живым. And what Paul was wrestling about. И то, с чем Павел боролся. You know, was that the Corinthians was kind of, at least in the danger.
Это было то, что коринфяне находились, по крайней мере, в опасности. Ускользнуть в сторону прочь. You know, into more human understanding. В более человеческое понимание. Of religious behavior. В религиозное поведение. Instead of having a living life with a living savior. Вместо того, чтобы иметь жизнь, полную жизни с живым спасителем. Let us look in the second chapter. И давайте посмотрим на вторую главу. Because Paul, потому что Павел, you know, he spends a lot of time in 1 Corinthians talking about this. Проводит много времени коринфянам, говоря об этом. In 2 Corinthians in 1 Corinthians 2 and verse 4 and 5. В 1 Коринфянам 2, стихи 4 и 5. He has a similar statement. Он делает подобное же заявление. He says, and my speech and my preaching will not be persuasive words of human wisdom. Он говорит, и слово мое, и проповедь моя не в убедительных словах человеческой мудрости, but in demonstration of the spirit and power. Но в явлении духа и силы. And look in verse 5. И посмотрите пятый стих. That your faith should not be in the wisdom of man. Чтобы вера ваша утверждалась не на мудрости человеческой, but in the power of God. Но на силе Божьей. И весь народ сказал, аминь. You know, already some years after the resurrection of Jesus. Уже в то время, через несколько лет после воскресения Иисуса. In the first generation of believers. В первом поколении верующих. This was an issue. Это уже был вопрос. It was a danger. Это уже была опасность. And how much more can it be a danger for us? И насколько больше это может быть опасностью для нас? Paul spoke about. Павел говорил об этом. That believers. Что верующие. Can start to more trust. In the wisdom of men. Могут больше начать уповать на мудрость человеческую. Than on the power of God. Чем на силу Божью. And because the devil. Потому что дьявол. What he would like to do. Что бы он хотел сделать. With you and me. С вами и со мной. It's the same thing as he would like to do with the Corinthians. То же самое, что он хотел бы сделать с коринфянами. To pull us away. Увлечь нас. From a living fellowship with a living God. От живого общения с живым Богом. And into. В human wisdom. Человеческую мудрость. You know, more kind of religious in the way, more cultural understanding about Christianity. Такое более религиозное, культурное понимание христианства. You know, when we think, oh, this is good, there are good things in the Bible. Когда мы разбираемся, да, это хорошо, есть хорошие вещи в Библии. And enjoying going to church sometimes. И иногда нам нравится ходить в церковь. But lacking. Но нам недостает. The contact, the fellowship. Контакта, общения. With the living God. С живым Богом. Not understanding. Понимаем, the power of God, силы Божьей, he who saves, того, кто спасает, forgives, прощает, heals, исцеляет, fills, наполняет, and restores, и восстанавливает, everyone who turns to him, каждого, кто обращается к нему. And Paul saw these dangers, и Павел видел эти опасности, and he says, и он говорит, you know, basically, в целом, there's a lot of wisdom in the world, что в мире есть много мудрости, that's good, это хорошо, lot of education, много образования, there is a lot of human understanding, много человеческого понимания, you know, there are many good things in your culture. Есть много всего хорошего в вашей культуре. But your faith. Но ваша вера. Cannot be in these things. Не может утверждаться на всем этом. Your faith. Ваша вера. He said must be in the power of God. Он говорит, должна утверждаться на силе Божьей. In other words. Другими словами. In the spiritual reality. На духовной реальности. That God is here. Что Бог здесь. That I know Him. Что я знаю Его. I believe in Him. Я верю в Него. He moves in me. И Он двигается во мне. When I say I walk with God. Когда я говорю, что я хожу с Богом. I'm talking about the reality. То я говорю о реальности, knowing him, о том, что знаю его, listening him, слушаю его, obeying him, слушаюсь его, whenever he calls upon всякий me. Раз, когда он призывает меня. Amen. And Paul understood, и Павел понимал, that the Corinthians, что коринфяне, you know, they need to be pulled into that relationship. Им нужно было вовлечься, притянуться в эти взаимоотношения. See. И видеть the supernatural. Сверхъестественное. Live. Жить. In the supernatural. Сверхъестественном. Because the kingdom of God. Потому что Царство Божье. From the point of this world is supernatural. С точки зрения этого мира оно сверхъестественно. It can never be explained. Его невозможно объяснить. By human knowledge. Человеческим знанием. It can never be understood. Его невозможно понять. With human wisdom. Человеческой мудростью. Because it's not a kingdom of words. Потому что это не царство слов. It's a kingdom of power. Это царство силы. It's a kingdom of God. Это царство Божье. Let's give the Lord a big hand this morning. Воздадим Господу большие аплодисменты. Amen. Сегодня днем. And the Holy Spirit. И Дух Святой. He wants to draw every one of us. Хочет привлечь каждого из нас. Amen. Into that life together with the Father. Вот в эту жизнь с Отцом. Because when we are here today. Потому что когда мы собираемся здесь сегодня. When we are worshiping God together. Когда мы поклоняемся Богу вместе. It's not just a nice atmosphere.
atmosphere. Это не просто хорошая атмосфера. Going to church. Приходим в церковь. Feeling good when people are singing. Чувствуем себя хорошо, когда люди поют. No, my friend. Нет, мой друг. It is living worship. Это живое поклонение. Rises up into the heavenly realm before the throne of God. Которое поднимается в небесную сферу пред престолом Божьим. And God of eternity. И Бог вечности. Is listening. Слушает. To every voice in this room. Каждый голосок в этом зале. Receiving the praise. И принимает хвалу. Rejoicing over his children. И радуется о детях своих. Who are here. Которые здесь. To worship him. Чтобы поклоняться ему. To come to church. Приходить в церковь. It's not just a nice experience. Это не просто милое переживание. You're a living person. Но ты живой человек. Having a living encounter. Имеющий живые встречи. With a living God. С живым Богом. Amen. Аминь. And when he touches our life. И когда он касается нашей жизни. When he blesses. Когда он благословляет. When it's a real experience. Это настоящее переживание. When he convicts of sin. Когда он обличает в грехах. Oh, when you feel in your heart. Вы ощущаете это в своем сердце. Oh, I shouldn't have said like this in the morning. О, я не должен был такое говорить утром. I shouldn't have done like this. Я не должен был так поступать. And you feel guilt on the inside. И вы чувствуете это вину внутри себя. My friend. Мой друг. That's not psychological. Это не нечто психологическое. That is a living God. Это живой Бог. Convicting you. Обличающий тебя. Of a real guilt you have. В настоящей вине, которая у тебя есть. Before the holiness of God. Перед святостью Божьей. And he sends his spirit. И он посылает свой дух. To convict you of sin. Чтобы обличить тебя во грехах. Because sin you have. Потому что грех, который есть у тебя. And the, you have sin. Потому что у тебя есть грех. And the guilt is real. И вина реальна. The conviction is real. И обличение реально. But when you repent. Но когда ты каешься. Fall on your knees. Падая на колени. And say, God. И говоришь, Бог. Forgive me. Прости меня. Then the atonement. Тогда искупление. Is also real. Также бывает реальным. And the forgiveness. И прощение. It happens. Происходит. And the guilt is taken away. И вина удаляется. And your conscience is restored. И твоя совесть восстанавливается. Before the living God. Пред Богом живым. Because the kingdom of God. Потому что царство Божье. Is not in words. Оно не в словах. It is in power. Оно в силе. Amen. Аминь. And when we pray for each other. И когда мы молимся друг за друга. For healing. За исцеление. Deliverance. Освобождение. Or encouragement. Или ободрение. It's not just. То это не просто. Well, it's good to have a little sympathy from somebody. О, так хорошо получить сочувствие со стороны. No, my friend. Нет, мой друг. It is a living savior. Но это живой спаситель. A living healer. Живой целитель. Who by his spirit. Который своим духом. Touches people today. Прикасается к людям сегодня. Heals them miraculously. И исцеляет чудесным образом. Delivers. Освобождает. From depression. От депрессии. From unforgiveness. От непрощения. You know, fills the heart of man. Наполняет сердца людей. With a peace and a joy that can never be explained with the words of this world. Миром и радостью, которые невозможно объяснить словами этого мира. Because it's a real healer. Потому что он настоящий целитель. It's a real power. Это настоящая сила. It's a real deliverance. И это настоящее освобождение. Because the kingdom of God. Потому что царство Божье. It's not a words. Не в словах. It is a kingdom of power. Но это царство силы. It is a kingdom. Это царство. Of a spiritual reality. Духовной реальности. И весь народ сказал. Amen. Open with me. Откройте со мной. Also Romans. Также Римлянам. You know the 14th chapter. 14 главу. Because Paul is addressing this again and again. Потому что Павел говорит об этом снова и снова. And here in the 14th chapter. И здесь 14 главе. He speaks about life on earth. Он говорит о жизни на земле. What is natural? Что естественно? What is human? Что по-человечески? What is earthly? Что по-земному? In chapter 14. 14 глава. Verse 17 and 18. 17 и 18 стихи. He says, "For the kingdom of God." Он говорит, ибо царство Божье. Is not eating and drinking. Не пища и питье. Let's just make a little break. Давайте здесь остановимся. Well, is eating and drinking wrong? Пища и питье, разве это неправильно? Шашлык от дьявола? Нет, аминь, сестра. No, it is not from the devil. Он не от дьявола. А пельмени? А кока-кола? Eating and drinking. Пища и питье. You know, it's nothing wrong with that. С ними нет ничего неправильного. Should Christians eat and drink? Должны ли христиане есть и пить? Мартин Джан. Амин, амин, of course. Конечно же. We should eat and drink. Мы должны есть и пить. We have a cafe out there. И у нас там кафе там. Go and buy a bun after the meeting. Пойдите купите булочку после собрания. Oh, the best manti in Moscow. Лучшие манты в Москве. Amen, and eat and drink. Ешьте и пейте. Christians should do that. Христиане должны так поступать. But Paul is saying. Но Павел говорит. But the kingdom of God. Но царство Божье.
It's not eating and drinking. Это не пища и питье. It is not just these earthly things. Это не просто какие-то земные вещи. It is something beyond this world. Это что-то дальше, больше этого мира. It is something that cannot be seen and touched like food and drink. Это что-то, что невозможно увидеть или прикоснуться, как еде или пищи. He says the kingdom of God. Он говорит, Царство Божье. Is not eating and drinking. Это не пища или питье. But righteousness. Но праведность. And peace and joy in the Holy Spirit. И мир и радость во Святом Духе. For you serves Christ in these things is acceptable to God and approved by man. Кто сим служит Христу, тот угоден Богу и достоин одобрения от людей. He says the kingdom of God. Он говорит, Царство Божье. It's righteousness. Это праведность. It is forgiveness of sin. Это прощение грехов. A reality. Реальность. Of being restored before God. Того, что ты восстановлен перед Богом. An atonement. И искупление. That redeems us from what separates us from God. Которое освобождает нас от всего, что отделяет нас от Бога. There is a human righteousness. Что такое есть человеческая праведность? О, Рамил. О. He's a good man. Хороший человек он. Согласен. Согласен. А, согласен. Amen. But there is a righteousness. Но есть праведность. Of God. Божья. When God looks at a human person. Когда Бог смотрит на человека. And sees no guilt. И не видит вины. He sees the blood of Christ. Он видит кровь Христа. Forgiveness. Прощение. And a restoration. И восстановление. There is a peace and a joy. Есть мир и радость. That is of this world. Которые от мира сего. There's nothing wrong with that. И в этом нет ничего неправильного. You know, you put on a funny movie. Включите какой-то интересный and фильм. And people laugh. Веселые люди будут you know, смеяться. It's a joy of this world. Есть радость от мира сего. But let me tell you something. Но позвольте мне сказать кое-что. There is a joy. Есть радость. That is not of this world. Которая не от мира сего. That can never be understood. Которую невозможно понять. With the ways of this world. Взглядами этого мира. There is a joy of the Holy Spirit. Есть радость от Духа Святого. That only God can give. Которую только Бог может that дать. That is a part of His kingdom. Которая является частью Его царства. That can fill the heart of man. И которая может наполнять сердца людей. Jesus spoke. Иисус говорил. About the peace that surpasses understanding. О мире, который превышает понимание. He spoke about a spiritual reality. Он говорил о духовной реальности. When a person enters into the kingdom of God. Когда человек входит в Царство Божье. Когда он может познать Бога, know his peace, his joy, познать Его мир и радость, know his power, познать Его силу, his holiness, Его святость. And that is what it is, и это то, что оно есть. To be a Christian. Что это значит быть христианином? Because the kingdom of God, потому что Царство Божье is not eating and drinking. Это не пища или питье. It is not the wisdom of man. И это не мудрость человеческая. The kingdom of God, Царство Божье, is not knowledge and culture. Это не знание и культура. The kingdom of God, Царство Божье, it is power. Есть сила. It is righteousness. Есть праведность. It is peace and joy in the Holy Spirit. Есть мир и радость в Духе Святом. И весь Божий народ сказал: Amen. So I want you know kind of to speak a little about this today. Я хотел бы с вами немного поговорить об этом. And I believe the Holy Spirit. И я верю, что Дух Святой. Just want to draw you into the supernatural. Хочет привлечь вас в сверхъестественное. We are in the world. Мы находимся в мире. And we must be in the world. И мы должны быть в мире. But we must live with the living God. Но мы должны жить с Богом живым. Oh, we must seek His kingdom. Мы должны искать Его царство. His presence. Его присутствие. His will. Его воли. And His power. Его силы for our life, для нашей жизни, without becoming strange and weird, при этом не становясь какими-то странными, непонятными, but knowing, но зная, there is something beyond this world, что есть что-то далее, больше этого мира. There is a spiritual reality, есть духовная реальность, and I belong to that reality. И я принадлежу к этой реальности. I am a human being, я человек, a man, человек, living in Moscow, живущий в Москве, but I still belong, но при этом принадлежу to the kingdom of heaven, царству небесному, to the spiritual kingdom, духовному царству, the kingdom of power, царству силы, righteousness, праведности, peace мира and joy, и радости, a kingdom, царству, where we live with God, где мы живем с Богом every moment of our life. Каждый момент своей жизни. Hallelujah. Let's give the Lord another clap offering. Воздадим Amen. Господу еще не аплодисменты и хвалы. Bless the name of the Давайте Lord. Благословим имя Господа. Amen. Аминь. And let me say to you something и позвольте мне сказать вам кое-что about righteousness. О праведности. Paul said, Павел сказал in Romans 14, that the kingdom of God is righteousness. В Римлянам 14, что Царство Божие — это праведность. Salvation. Спасение. You know, what is salvation? Что такое спасение? Well, salvation. Yes, salvation. Amen. I have a monitor here. Да, спасение. Вот у нас на экранах есть. Let's go to 2 Corinthians chapter 5. Откроем 2 Коринфянам 5. This is a verse we love to quote. Это слова, которые нам нравится цитировать. And no wonder we like to quote it. И не и удивительно, что нам нравится его цитировать. Because there is so the content of this verse is so massive. Этот стих, потому что содержимое этого стиха настолько полно. 2 Corinthians 5:17. 2 Коринфянам 5:17. Therefore. Итак.
If anyone is in Christ, he's a new creation. Кто во Христе, тот новая тварь. Old things have passed away. Древнее прошло. Behold, all things have become new. Теперь все новое. Amen. Аминь. What is Paul talking about? О чем Павел говорит? Well, he's talking about the fullness, what it is, you know, to be saved. Он говорит о полноте того, что значит быть спасенным. If anyone is in Christ, если кто во Христе, if anyone is a believer, если кто верующий, if anyone is a Christian, если кто христианин, what does that mean? Что это значит? For example, например, you know, if someone here, если, at the end of the meeting, если кто-то здесь в конце собрания, when we usually have altar call, когда у нас обычно призыв к покаянию, comes forward and выходит вперед и говорит, I know I'm a sinner, я знаю, что я грешник, and I know I need forgiveness, и я знаю, что мне нужно прощение, and I know Jesus Christ, и я знаю, что Иисус He died for me on the cross. Умер за меня на кресте. And now I want to give my heart to Him. И я хочу отдать свое сердце Ему. I leave my old life. Я оставляю свою старую жизнь. To live for Christ. Чтобы жить для Христа. I ask Him to forgive me my sins. Я прошу Его простить мои грехи. And be my Lord. И быть моим Господом. What happened? Тогда что происходит? Well, he needed that. He was a bad man, you know, so he could need a little new path. Ну да, ему-то это нужно было. Он был плохим человеком. Ему нужен был новый путь. No. Нет. There's something much more than that. Есть что-то больше, чем все Paul это. Said, if anyone is in Christ, Павел сказал, если кто во Христе, the old things тогда древнее have passed away. Прошло. What old things? Что древнее? There was a life, была жизнь, a reality, реальность of a person, человека, made in his image of God, созданного по образу Божьему, but full of sin, но полного грехов, rebellion, бунта, and because of that, из-за этого, separated from God, отделенного от Бога, maybe knowing that there is a God, может быть, знающего, что есть Бог, but no living contact with но не живущего в контакте с ним. Outside снаружи God's family, Божьей семьи. Outside снаружи his kingdom, его царство. Completely совершенно belonging to another reality, принадлежащего к другой реальности. But но if anyone is in Christ, если кто во Христе, for he who comes to Jesus, для того, кто приходит к Иисусу, in the moment, в тот момент, in the split second, во мгновение ока, when we capitulate, когда мы капитулируем, and we say, Jesus, и говорим, Иисус, I give my life to you, я отдаю свою жизнь That тебе. Old life вот эта древняя жизнь away, проходит, and it's no longer, и уже больше, and suddenly, ее нет, in the blink of an eye, во мгновение ока, there is a new reality. Появляется новая реальность. All things have become new. Древнее становится новым. Suddenly, вдруг, the sins are forgiven. Грехи прощаются. The guilt is taken away from that person. Вина удаляется с этого человека. Like the prodigal son, подобно блудному сыну, coming home, который возвращается when домой. The father saw him, и отец увидел его. And he repented. И тот покаялся. In a moment, во мгновение, he received him. Он принял его. Ring on his finger, одел перстень на руку. Shoes on his feet, обувь на ноги. You're my son again. Ты снова мой сын. Restored in a moment. Восстановился в одно мгновение. That's what happened. Вот что произошло. When someone calls upon the name of Jesus. Когда кто-то призывает имя Иисуса. And suddenly, и внезапно, the person is saved. Человек получает спасение. He's in the family of God. Он уже в семье Божьей. He's in his kingdom. Он уже в царстве Его. Rescued from destruction. Избавленный от погибели. And that и это is the work of God on the earth today. Есть работа Божья на земле сегодня. That is what God is doing. Это то, что Бог делает. That's what happened with you and me. Это то, что произошло с вами и со мной. Maybe you thought it was a coincidence, you kind of that you came to God. Может быть, вы думали, что это была случайность, что вы пришли к Богу. Maybe you remember. Может быть, вы помните. That you felt in your heart. Что вы чувствовали в своем сердце? An emptiness. Пустоту. Like Randy did. Как это чувствовала Ранди? My wife. Моя жена. She had everything. У нее было все. Everything. Все. A young girl could want. Что девушка хотела иметь. Rich parents. Богатые родители. Popular. Популярность. Singing in a pop group, pop band. Она пела в поп-группе. Doing sports. Она занималась спортом. She had everything. У нее было все. Except peace in heart. Кроме мира в сердце. 16 years old. 16-летняя. And didn't want to face the future. И она не хотела встретиться с будущим. Just longing. Просто for something more. Жаждала чего-то большего. Well, Jesus said, а Иисус сказал, I think it's John 6:44. Я думаю, что в Иоанна 6:44. No one can come to me, никто не может ко мне прийти, unless the Father draws him. Если Отец не привлечет его. So the Father, итак, Отец is drawing on the heart of people. Влечет сердца людей. Coincidence. Это не было никакой случайностью. That you were saved. Что вы были спасены. No. Нет. God was drawing you. Бог влек вас. To Christ. Ко Христу. To the cross. Ко Христу. Because he wanted to give you life. Потому что он хотел дать вам жизнь. And that is why the Spirit of God today. И вот почему Дух Божий сегодня. Is active in the world. Действует в этом мире. In every nation. Во всех народах. Drawing on people. Привлекая людей. We have a free will. У нас свободная воля. But God is calling. Но Бог призывает. Like he called on Randy. Как он призвал Ранди. Like
called them every one of us. Как он призвал любого из нас. Come to me. Придите ко мне. I can give you life. Я могу дать вам жизнь. I have future for you. У меня есть будущее для тебя. And because of that. И из-за этого. You know, we believe in prayer. Мы верим в молитву. We believe in prayer. Мы верим в молитву. For people who maybe don't want to be saved. За людей, которые, может быть, не хотят быть спасенными. Maybe you know somebody. Может быть, вы знаете кого-то. That has made an oath in his life. Кто поклялся в своей жизни. I will never put my foot in the church. Я никогда и ногой в церковь не вступлю. But you know what we can do? Но знаете, что мы можем делать? We can pray anyhow. Мы все равно можем молиться. Because the kingdom of God. Потому что царство Божье. The kingdom of words. Это не царство слов. It's a kingdom of power. Это царство силы. And when God starts to draw on the heart of man. И когда Бог начинает привлекать сердца людей. He can crack the hardest nuts. Он может сокрушать сердца и жесткие как орех. Amen. Аминь. Like my father. Как мой отец. My father. Мой отец. He didn't want to be a believer. Он не хотел быть верующим. He didn't want to be Christian. Он не хотел быть христианином. He wanted to live the life. Он хотел жить жизнью. He had everything also. У него также все было. He was a famous man. Он был известным человеком. You know, he had material stuff. У него были материальные вещи. Friends. Друзья. Popularity. Популярность. And a praying mother. И молящаяся мама. Hallelujah. Praise God. Слава Богу. For praying mothers. За молящихся мам. And she gave God no peace. И она не давала Богу покоя. God. Бог. Save my two sons. Спаси моих двух сыновей. Save my two sons. Спаси моих двух сыновей. And she kept on praying. И она продолжала молиться. Praying. И молиться. Praying. И Why? Молиться. И почему? Because the kingdom of God. Потому что царство Божье. It's not in words. Не в словах. It is in power. Но в силе. It's in a spiritual reality. Это духовная реальность. Of a God Бога, who listens. Который слушает. The God who answers. Бога, который отвечает. Amen. And my father, и мой отец, he's told me, он рассказывал мне, tells with lot of emotions, он рассказывает с большими эмоциями about his last evening in the world. О своем последнем вечере в этом мире. 30 декабря. He went out to party with his friends. Он отправился на вечеринку с друзьями. But for him it was like a funeral. Но для него эта вечеринка была больше как похороны. Everything inside to himself. Потому что все внутри его. This is the last evening in the world. Кричало это последний вечер в мире. How to understand that? Ну как это понять? No, this is the last evening. Это последний вечер. Of drinking. Выпивки. And partying. Вечеринок. How could he feel that? Но как он мог это чувствовать? Because the kingdom of God. Да потому что царство Божье. It's not his human wisdom. Не в человеческой мудрости. It is not just knowledge. И оно не просто знание. It's a spiritual reality. Оно это духовная реальность. Of God. Бога. Drawing on the heart of man. Который влечет сердца людей. And he said he couldn't enjoy that evening. И он говорил, что он не мог наслаждаться в тот вечер. It was as if bid everything farewell. Как будто все было как прощание. And the next evening. И в следующий вечер. 31 December. 31 декабря. He ended up in a little meeting. Он оказался на маленьком собрании. Небольшой встречи христиан. И одна девушка встала и говорила: я так счастлива, что я знаю Иисуса. И мой отец. Он был пронзен мечом Духа. И он был настолько обличен грехом. Зачем мне все это? Деньги. If I don't have Jesus. Если у меня нет Иисуса. And that evening, и в тот вечер he fell on his knees, он пал на колени. He received Jesus Christ, принял Иисуса Христа. And his life was changed forever. И его жизнь навсегда изменилась. And his mother said, и мама сказала: Hallelujah. Hallelujah. Well, I don't know if she did like that. Я не знаю, она так сделала или нет. But she saw her son. Но она увидела своего сына, coming to God, который пришел к Богу. Because the kingdom of God, my friend, потому что царство Божье, мой друг, is much more, оно намного больше, than philosophy, чем философия, and culture, и культура. The kingdom of God, царство Божье, is in power, оно в силе. It's in the spiritual reality, оно в духовной реальности. When you are living, когда ты живешь, with God, с Богом, talking with God, разговариваешь с Богом, fellowshipping with God, общаешься с Богом, when salvation, когда спасение, is as real as anything can be, становится настолько же реально, насколько сколько что-либо может быть, what was, что было, disappears, исчезает, and was, what was not, а то, чего не было, becomes a reality, становится реальностью. All things have passed away. Древнее прошло. Behold, all things are new. Вот теперь все when новое, you are in Christ Jesus. Когда ты во Христе Иисусе. Amen. Аминь. Paul also spoke about Павел также говорил о мире and joy in the Holy Spirit. И о радости в Духе Святом. He spoke about experiencing God. Он говорил о переживании Being Бога. Filled with God. Об исполнении Богом. Having fellowship with God. Об общении с Богом. Amen. Аминь. Let's look at 1 John. Давайте посмотрим 1 Иоанна. And the first chapter. Первую главу. John makes an awesome statement here. Иоанн делает потрясающее заявление здесь. First John. 1 Иоанна. 1:3. 1:3.
That which we have seen and heard, we declare to you. О том, что мы видели и слышали, возвещаем вам. That you also may have fellowship with us. Чтобы и вы имели общение с нами. And look what John is saying. И посмотрите, что Иоанн говорит. And truly our fellowship is with the Father and with his Son Jesus Christ. А наше общение с Отцом и Сыном его Иисусом Христом. Amen. Аминь. He says our fellowship. Он говорит наше общение. Our fellowship. Наше общение. We are here today also. Мы здесь тоже сегодня. Is with God. С Богом. Is with his Son Jesus Christ. С его Сыном Иисусом Христом. It's not just a kind of vague encounter on Easter morning. Это не какая-то туманная встреча в пасхальное утро. No, if you are saved. Если вы спасены. If you're in the kingdom of God. Если вы в Царстве Божьем. You live in a fellowship. То вы живете в общении. With the Father. С Отцом. With the sweetest Son Jesus Christ. С его Сыном Иисусом Христом. You know whether you feel it or not. Чувствуете ли вы это или нет? This is the reality of that kingdom. Это реальность того царства. He's always here. И оно всегда здесь. Day and night. День и ночь. I live with him. Я живу с ним. He hears me. Он слышит меня. He speaks to me. Он говорит со мной. He fills me. Он наполняет меня. Maybe you remember the story about Cornelius. Может быть, вы помните историю о Корнилии? How many remember Cornelius? Кто из вас помнит Корнилия? The first heathen, Gentile. Первый язычник. To whom they preached the gospel. Которому проповедовалось Евангелие. Yeah, and it says that Cornelius. И сказано, что Корнилий. You know he was a godly man. Он был благочестивым человеком. And one day. И однажды. An angel came to him. Ангел пришел к нему. And said your prayers and your alms have come up before God. И сказал, что твои молитвы и милостыни пришли на память пред Богом. And you should call for Peter, позови the apostle. Петра, апостола Петра. And he's gonna tell you good news. И он расскажет тебе благую весть. So maybe. Maybe Cornelius had wondered. И может быть Корнилий думал. He was generous. Он был щедрым. Giving. Давал. Maybe he wondered. И может быть он думал. Well, хорошо. Is there really any point in this? А есть ли смысл во всем этом? Does anyone see? Кто-нибудь видит это? What I'm doing? Что я делаю? If I'm giving an alms. Если я даю милостыни. When he was praying. И он молился. Maybe the thought came to him. И может быть мысль приходила к нему. You know, does this really pay off? А вообще стоит ли это делать? You know that I pray. Я молюсь. Is anyone there paying attention to me? А кто-то там уделяет ли внимание на меня? And an angel comes and says, и ангел приходит и говорит, Корнилий, your prayers, молитвы твои и милостыни have come up before God. Пришли на память пред Богом. God in heaven, Бог на небе. He's seen, он видел. Every time you gave in the offering. Всякий раз, когда ты давал в пожертвование. Every sacrifice you made. Каждую жертву, которую ты совершал. To bless somebody. Чтобы благословить кого-то. It's recorded by God. Они все записаны пред Богом. Every time you prayed, Cornelius. Всякий раз, когда ты молился, Корнилий. Almighty God in heaven. Бог всемогущий на небе. He listened. Он слушал. And he heard it. И слышал. Because the kingdom of God. Потому что Царство Божие. Is not in words. Не в словах. It is in power. Но в силе. It's a spiritual reality. В духовной реальности. Amen. Аминь. Maybe you are wondered also. Может быть, вы тоже задумывались. Oh, you know, I give an offering. Я даю пожертвование. Does anyone notice? А замечает ли кто-нибудь? Maybe you prayed sometimes. Может быть, вы молились. And it felt really dry. И чувствовалось очень так засухо. And you think, well, does this reach anywhere? И вы думали, достигают ли эти молитвы куда-то? Well, I don't know if God has sent an angel to you. Я не знаю, посылал ли Бог ангела вам. We have Ramil here. Но у нас есть Рамиль здесь. He's as close to an angel as you can get. Но он один из ближайших к ангелу, которых вы только можете увидеть. Amen. And we have the word of God. И у нас есть слово Божье. That is the same for you as it is for Cornelius. Которое то же самое и для вас, как и для Корнилия. My friend. Друг мой. Your alms. Твои милостыни. And your prayers. И твои молитвы. Have come up before God. Пришли на память пред Богом. He knows it all. Он знает их все. He has heard. И он слышал. We have fellowship with the Father. У нас есть общение с Отцом. And with his Son Jesus Christ. И с его Сыном Иисусом Христом. Every moment of our life. В каждый момент нашей жизни. We live in a kingdom. Мы живем в царстве. With God. С Богом. Who is always here. Который всегда рядом. And sometimes the thought that he knows everything about me is wonderful. Иногда мысль, что он знает все обо мне, она прекрасна. Sometimes knowing that he sees everything I do is not as wonderful. Иногда знание того, что он знает все обо мне, не настолько прекрасно. Amen. But it is anyhow the truth. Но тем не менее это есть истина. The kingdom of God. Царство Божье. It's not culture. Не культура. It's not just knowledge. И не просто знание. It's a kingdom of power. Но это царство силы. It's a kingdom. Царство. Of a spiritual reality. Духовной реальности. That you live in. В которой вы живете. Every moment of your life. В каждый момент вашей жизни. Amen. Аминь. And Paul, he talked about. И Павел говорил об этом. Being filled of God. Об исполнении Богом. About joy. О радости.
радости, that is not of this world. Которые не от мира сего. You know, I don't know if you felt that joy. I felt it many times. Я не знаю, чувствовали ли вы эту радость. Я чувствовал ее много раз. You come in the meeting. Ты приходишь на собрание. And you just, hallelujah. И ты просто, аллилуйя. Амин, Мартин, слава Богу. Or maybe sometimes in the morning. Или может быть иногда по утрам. My feet can feel so heavy. О, ноги настолько отяжелены. I start to praise the Lord. И ты начинаешь славить Бога. And something's just listen me. И вдруг что-то lifts me. Поднимает меня. And this can never be understood. Этого невозможно понять. By the knowledge of this world. Знанием этого мира. This joy of the Holy Spirit. Эту радость от Святого Духа. Joy of that kingdom that I belong to. Радость царства, которому я принадлежу. Peace that cannot be explained. Мир, который невозможно объяснить. Amen. Or like I said. Как я сказал. Any other way that God can touch us. И любым другим способом, которым Бог может коснуться нас. Обличение грехов. When you have done something wrong. Когда вы сделали что-то неправильно. And you know. И ты знаешь. You know. Ты знаешь. You've done something wrong. Ты сделал что-то не так. I remember when I prepared to this meeting. Я помню, когда я готовился к этому собранию. You know, I was newly married. Я был тогда. And I really lost my temper once. Я вспоминаю время, когда только женился и погорячился дома. How bad I felt. Как я себя стал плохо чувствовать. Что за бремя спустилось на мои плечи. Я пытался стряхнуть его, но не мог. And how God drove me up in the mountain, и это повлекло меня прямо в горы, into a cottage, в коттедж. And on my knees, и там пал на колени. I was crying my soul out. И я просто взывал и плакал. God, forgive me. Боже, прости меня. Let it never happen again. Да не произойдет этого больше никогда. Because when God, потому что когда Бог convicts of sin, обличает в грехах, he can go deep into your heart. Он настолько глубоко может коснуться вашего сердца. Because it's not a kingdom of words. Потому что это не царство слов. It's a kingdom of power. Это царство силы. Amen. Аминь. And on my knees, и на своих коленях. God forgave me. Знаете, я стоял, Бог простил меня. And suddenly the burden is gone again. И вдруг бремя снова ушло. And you are ready. И ты готов. To go forward. Идти вперед. Because we have fellowship. Потому что мы общаемся. With a living God. С Богом живым. With a living Savior. С Спасителем живым. Jesus Christ. Иисусом Христом. Amen. Аминь. And Holy Spirit. И Дух Святой. He wants to draw you. Хочет привлечь into вас. Into that understanding. Вот в это понимание. Every day of your life. В каждый день вашей жизни. And all the people said. И весь народ скажет. Amen. Amen. And also, you know, when we're talking about what the presence of God in our life. И также когда мы говорим о присутствии Божьем в нашей жизни. I also want to say something about God's plan. Я также хочу кое-что сказать о Божьем плане. God's guidance. Божьем водительстве. You know how He wants to lead us. О том, как Он хочет вести нас. In Ephesians chapter 2. В Ефесянам во второй главе. There is another like this. Kind of golden verses in the Bible. Есть еще один золотой стих из Библии. Not that any verse is better than another words. Дело не в том, что какой-то стих лучше другого. But some verses they just become more famous. Но некоторые стихи становятся более известными. Because they express, you know, the truth in a very compact way. Потому что они очень компактно выражают глубокую истину. Ephesians 2. Ефесянам 2. And in verse 10. Десятый стих. For we are His workmanship. Ибо мы Его творение, created in Christ Jesus for good works, созданы во Христе Иисусе на добрые дела, which God prepared beforehand that we should walk in them, которые Бог предназначил нам исполнять. Amen. Аминь. And that means, и это означает, that God has before the day comes, то есть Бог предназначил заранее, до того, как этот день пришел, He has prepared a way for you. Он уже приготовил путь для He вас. He has a will for every one of us. И у Него есть воля для каждого из нас. When we wake up in the morning, когда мы просыпаемся с утра, as Christians, как христиане, we should think like this. Мы должны думать так. Today, сегодня, God has planned something for me. Бог запланировал что-то для меня. People, люди, that I should meet, с которыми я должен встретиться. Words, слова, that I should speak, которые я должен сказать. Things, вещи, that I could do for Him, дела, которые я должен сделать для Него. And you say, well, I can't think like this about my life. Вы можете сказать, но я так не могу думать о своей жизни. I'm too average. Я слишком обычный. And my life is too average. И моя жизнь такая средненькая. Well, that's why the Bible says. И вот что Библия говорит. That the kingdom of God is not in words. Что царство Божье не в словах. But in power. Но в силе. That every one of us would understand. Чтобы каждый из нас понимал. That God is great enough. Что Бог достаточно велик. To have full focus. Чтобы полностью сосредоточиться. Upon you. На тебе. Every day. Каждый день. Amen. Аминь. Amen. Аминь. He's great enough. Он достаточно велик. When you. Что когда ты, скажите, я, when you wake up in the morning, когда ты просыпаешься по утрам, any day of your life, в любой день своей жизни, you can think, ты можешь думать, today,
Сегодня God will be with me. Бог будет со мной. Today, сегодня there is some good works, есть хорошие дела, to в которые Он хочет ввести меня. I can bless someone. Я могу благословить кого-то. Today, сегодня, when I go to work, когда я пойду на работу, even if I've done it thousands of days before, даже если я уже тысячу раз это oh, делал, I'm gonna believe, я буду верить, God's gonna give me favor, что Бог даст мне благорасположение. God's gonna help me today, и Бог поможет мне сегодня to sell more shoes than I did yesterday. Продать больше пар обуви, чем вчера. Because if the devil managed, потому что если дьявол справится, to pull you into an understanding, увлечь тебя в понимание, that the kingdom of God is words, что Царство Божие — это лишь слова, you will stop expecting that. Ты перестанешь ожидать всего этого. But if the Holy Spirit, но если Дух Святой can pull you into direction, сможет повлечь тебя the kingdom of в направлении Царства Божьего, is a kingdom of power, Царство Силы, where God относительно is there every day, и этого каждый день. God is there every day, что Бог рядом каждый with his spirit, день со своим духом, with his guidance, со своим руководством, with his plan, со своим планом. And you can expect, и ты сможешь ожидать, Lord, Господь, be with me today, будь со мной сегодня, when I go to school, когда я иду в школу. God, help me to do my best. Боже, помоги мне наилучшим образом справиться. Help me to be open, помоги мне быть открытым. When you want me to encourage somebody, когда ты захочешь, чтобы я ободрял кого-то, bless somebody, благословлял кого-то. When I buy a car, когда я покупаю машину, help me to buy the right one, помоги мне купить правильную. You who know everything, ты, кто знаешь все о машинах. Аминь. Потому что царство, like оно такое. Eternal, царство вечное. И вы в нем. Общаетесь с Отцом. Him, с Ним. Days you. Который запланировал дни вперед. When someone from the outside who do not know God, когда кто-то снаружи, кто не знает Бога, looks into a church, смотрит any church, на церковь, на любую церковь, or a church like us, или на церковь как нашу, maybe they say, может быть, они говорят, well, you know, there are some people there, да, есть люди там, they try to do some good things, которые пытаются делать что-то доброе, they get some money, собирают деньги, and they have some really clever people, и там есть умные люди, you know, that do some things, которые делают какие-то дела, but it isn't like that. Но не так обстоят дела. No. Нет. There is a living God, есть живой Бог, building his church, созидающий свою церковь, a God that knows everything, Бог, который знает все, that can lead you, который может вести вас to the right place, в правильное место, to the right building, в правильное здание, provide the money, и дать денег, so you can buy it, чтобы ты смог купить in the right time, квартиру в правильное время. A living God, живой Бог, who can speak, который может говорить, when the time comes, когда приходит время, to start meeting in Dolgoprudny, чтобы начать собрание в Долгопрудном, в Химках, или Королеве. Amen. A God who leads, Бог, который ведет, and guides his church, и направляет свою церковь, a Savior, Спаситель, who fills the church with his presence, который наполняет церковь своим присутствием, a Savior, Спаситель, who can give the right word for the right season, который может дать правильное слово для правильного времени, can give us wisdom, и может дать мудрость, to wait, ждать, and to advance, или двигаться, can make us see, он может дать нам увидеть, which doors to go through, which doors not to go through, в какую дверь входить, в какую не входить, a Savior, Спаситель, can lit a heart, a fire in our heart, который может зажечь огонь в нашем сердце, and saying, и говорить, I prepared, я приготовил, a great harvest before you, великую жатву пред тобой. Kingdom of God, Царство Божье, is not just human planning, это не просто человеческое планирование, it is not doing the best we can, это не просто справляться наилучшим образом, каким мы Kingdom можем. Of God, Царство Божье, is in power, оно в силе. It's in the presence of God. Оно в присутствии Божьем. In us as individuals, в нас, как в отдельных людях. And in the church that we belong to. И в церкви, которой мы принадлежим. Praise the Lord. Слава Господу. Аминь. And finally, и, наконец, let me say something also, позвольте мне еще кое-что сказать about the miracle working power of God, о чудотворной силе Божьей. When we talk about God's kingdom, когда мы говорим о Божьем Царстве, as a kingdom of power, как о Царстве силы, we're also talking, мы также говорим about the power of God, о силе Божьей, who is, that is so real, которая настолько реальна. Open with me Luke chapter 1. Откройте, пожалуйста, Луки первую главу. That is so real, которая настолько реальна. So present, настолько явная. More real and more present, и более реальная, и более присутствующая than здесь, any other power, чем любая другая сила. Here, now, здесь и сейчас, in this meeting, на этом собрании, there are a lot of powers, есть много разных сил. There's electricity here. Есть электричество. If you don't believe me, если не верите мне, get a ladder, можете достать лестницу, screw out a light bulb, открутить лампочку, put in a finger, палец поставить туда, and you'll say, и сказать, Hallelujah. Well, you'll say something, you know. Тогда точно что-то скажешь. Amen, because you're gonna feel the power. Потому что почувствуешь силу. The power of gravity is here. Сила притяжения здесь. Well, let's test. Ну, проверим. Amen, we take it, Рамиль. Рамиль, возьмем.
Что ты позавтракал, раввин? Такой худой. Уроним. And he goes down. И он упадет. Amen. That's the power of gravity. Сила притяжения. But Но there is another power. Есть другая сила. The power of God. Сила Божья. He who is not only over the physical powers, but who created them. Тот, который не просто над физическими силами, но тот, который сотворил He их. Who is not limited by anything. Тот, который не ограничен ничем. He who made the universe with his word. Тот, кто сотворил вселенную словом своим. And through his angels. И через своих ангелов. He spoke to Mary. И он сказал Марии. In Luke 1:37. For with God nothing will be impossible. Ибо у Бога не останется бессильным никакое слово. Amen. Amen. Nothing will be impossible. Не останется бессильным никакое слово. God can do anything. Бог может все. You know, and that doesn't mean. И это не значит. You know that you and I become weird. Что вы и я мы становимся странными. And we stop to work. Перестаем работать. And say God can do anything. И говорим Бог может все. Okay, so God. Ладно, Бог. You know, it's the end of the month. Конец месяца уже. Fill it. Наполни. 5,000 ruble bills, you know. 500-ками. Пожалуйста. No, the Bible say. Нет, Библия говорит. You know, that's laziness. Это лень. God doesn't bless that. Бог не благословляет это. God wants us to work. Бог хочет, чтобы мы работали. To be saved does not make you strange. Быть спасенным это не означает, что стать странным. Amen. Amen. A believer. Верующий. You know, we believe in the power of God. Мы верим в силу Божью. Doesn't mean that we stop taking medicine. Это не означает, что мы перестаем принимать лекарства. Or we stop going to a doctor. Или перестаем ходить к доктору. But it means that we believe. Но это значит, что мы верим, that God can do anything. Что Бог может все. When no one else can help, когда никто другой не может помочь, God can help. Бог может when помочь. We are in a dead end street, когда мы находимся в тупике, when we have been fishing all night, когда мы рыбачили всю ночь and caught nothing, и ничего не поймали, God can still do a miracle. Бог и при этом может делать чудеса and fill the nets. И наполнять сети. When we have only five bread, когда у нас осталось всего 5 хлебов and two fish, и 2 рыбки. And there is so many people, и столько много людей с нами. We know, мы знаем. Nothing is impossible, нет ничего невозможного for he who believe in God. Для того, кто верует в Бога. Аминь. Аминь. So believing that, итак, веруя в это, doesn't make us strange. Это не делает нас странными. A Christian, христианин, is the most normal person in the world. Это самый нормальный человек в мире. Tell your neighbor. Скажи соседу. I'm very normal. Я весьма нормальный. I'm very normal. You know, a Christian. Христианин. Who walks with God. Который ходит с Богом. Who knows the supernatural. Который знает сверхъестественное. He's not strange. Он не странный. No, he's natural. Нет, он естественный. Full of joy. Полный радости. Friendliness. Дружелюбие. Amen. Hard working. Он усердный. Hard studying. Он усердный в учебе и в труде. Amen. Doing his best. И делает, что может. But he's knowing. Но при этом знает. Oh, I know the creator of the universe. Я знаю Творца Вселенной. Amen. And he can do anything. И он может все. He can save. Он может спасать. He can heal. Исцелять. He can deliver. Он может освобождать. And he can multiply. Он может умножать. He can do miracles. И он может совершать чудеса. Today. Сегодня. As he did in the Bible. Как он делал и в Библии. Say, oh, well, I read about miracles in the Bible. Вы скажете, я читаю о чудесах в Библии. You know, but what about today? А что насчет сегодняшнего дня? Да ничего не изменилось. God is still the same. Бог тот же самый. As he's always been. Как он всегда был. When someone believes. Когда кто-то верует. When someone asks. Когда кто-то просит. When someone trusts. Когда кто-то уповает. He can go over, beyond any physical law of this world. Он может превысить любые физические законы этого мира. You know, I read something. But actually, a man that I know on the internet the other day. Я читал как-то по интернету о человеке, которого я на самом деле знаю. That just came to my remembrance. Просто вспомнил. It's a good friend of our family. Хороший друг нашей семьи. From the time my father was a Baptist pastor. С того времени еще, когда мой папа был баптистским пастором. This man was a Swedish preacher. Этот человек был шведским проповедником. He was sent as a missionary to Korea. И он как миссионер был послан в Корею. During the war there. Во время войны там. And it was such a hard time. И там было такое трудное время. And famine. People were starving. Голод, люди умирали. And all he had, все, что у него было, was an 80-kilogram sack of rice. Это 80-килограммовый мешок с рисом. And he decided, и он принял решение, to start to share with it. Начать раздавать его. So he gave, и он раздавал to the poor and the hungry, бедным, голодным. And think, I'll give, думая, что я раздам, until it's empty, пока не опустошу. But next morning, но на следующее утро, it was full again, он снова был полон, and he started to give out, и он снова раздавал. It was only 80 kilograms, там было всего 80 килограмм, but he kept on giving, но он продолжал давать. He fed 50,000 people. Он накормил 50 тысяч человек. And they counted. Они посчитали. Out of that sack, из этого мешка. He took 2,700 tons
of rice. Он взял 270 тонн no, риса. 2700. Извините, 2700 тонн риса. Out of that sack. Из одного мешка. He who multiplied. Тот, который умножал. The five breads of the living boy, of the little boy. Пять хлебов маленького мальчика. He is very much the same today. Он тот же самый сегодня. Those miracles are happening. И эти чудеса происходили. Why и происходят. Matsula? Почему Мацула? Because the kingdom. Да потому что царство. Is not in words. Не в словах. It is in power. Но в силе. It is in the spiritual reality. А в духовной реальности. With God. С Богом. Who performs miracles. Который совершает чудеса. Who heals. Который исцеляет. Who delivers. Который освобождает. Who reaches out. Который простирается. Anyone believes in him. Когда кто-либо верит в that него. Is the kingdom. Вот в этом есть that царство. You and I belong to. К которому ты и я принадлежим. Amen. Let us give the Lord another big clap. Воздадим Господу еще одни большие аплодисменты. Let us just praise him. Давайте восхвалим его. And into this life. И в этой жизни. The Holy Spirit wants to wants to draw us. И в такую жизнь Дух Святой хочет и привлечь нас. Supernatural. Сверхъестественное. Become something natural for us. Чтобы сверхъестественное стало чем-то естественным that для God нас. God truly saves. Что Бог по-настоящему спасает. The guilt of man. От вины человека. Is a real will. Is real guilt. И что вина у человека она реальная вина. But the forgiveness. Но прощение. Is real. Оно реально. The atonement is real. Искупление реально. The new birth. Новое рождение. The righteousness. Праведность. Fellowship with God. Общение с Богом. The guidance of the Spirit. Руководство Духа. That's the life we're living. Или водительство. Это жизнь, которой мы живем. Because we are the children of God. Потому что мы дети Божьи. Let me tell you something. И позвольте мне сказать кое-что. The Lord spoke to me during this weekend. Что Господь говорил мне в эти этих выходных. You know what the devil wants? Знаете, чего дьявол хочет? He wants to pull you out of everything that is supernatural. Он хочет увести вас от всего сверхъестественного. He hates when you're praying in tongues. Он ненавидит, когда вы молитесь на языках. So he wants you to stop. Поэтому он хочет, чтобы вы остановились. To pray less. And less. Чтобы молились все меньше и меньше. Until finally you do not pray in the spirit. Пока наконец не перестали молиться вообще. He wanted to stop. Он хочет, чтобы вы перестали worshiping God поклоняться Богу. When you are alone. Когда вы находитесь Why наедине. Should you do that? А зачем нам это делать? Nobody cares. Даже никто не видит. Nobody pays attention to that. Никто не обращает на это внимания. The devil wants to draw you out. Дьявол хочет увести вас of the supernatural. От сверхъестественного. Stop praying. Чтобы вы перестали молиться for the salvation of Moscow. За спасение Москвы. Why should you do that? А зачем это делать? Doesn't make any difference. Никакой разницы от этого не будет. The Holy Spirit. Но Дух Святой. No. И говорит нет, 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 нет. Pray in the Spirit. Молись. Sing in the Spirit. Пой в духе. Dance before the Lord. Танцуй пред Господом. Fellowship with him. Общайся с ним. Penetrate the supernatural. Проникай в сверхъестественное. Talk with God. Говори с Богом. As a man talks with his friend. Как человек говорит с другом своим. The Holy Spirit. Дух Святой. Wants us to live. Хочет, чтобы мы жили в царстве силы. In the kingdom of righteousness. В царстве праведности. Peace and joy. Мира и радости. Maybe you have an uncle. Может быть, у вас есть дядя. And that uncle. И этот дядя. Oh, you know, he is harder than Ivan Grozny. Он жестче Ивана Грозного. And you think he will never receive Jesus. И вы думаете, вот он никогда не примет Иисуса. And the devil tells you, и дьявол говорит вам, it's no use to pray. Да бесполезно молиться. But I tell you, но я скажу вам, you keep on praying for your uncle. Продолжайте молиться за дядю своего. Because the kingdom you belong to, потому что царство, которому вы принадлежите, it's not a kingdom of words. Это царство не слов, it's a kingdom of power. Но это царство силы. And God и Бог can draw the hardest sinner to himself. Может привлечь самого жесткого грешника к себе. Paul the apostle, Павел апостол, he was pretty sure he also, он был достаточно уверен также, I'll never serve Jesus. Что Иисусу служить не буду никогда. But oh, how wrong he was. Но как он ошибался. Когда Бог привлек его сердце к себе. Аминь. И это может произойти повсюду, где мы не сдадимся. Откройте со мной. Иоанна 18. Хочу прочитать еще одно место. Pray together. Перед молитвой. In John 18, в Иоанна 18 we have a confrontation мы видим конфронтацию of two people, двух людей, of two worlds, двух миров, two kingdoms, двух царств. Pilate and Christ. Пилата и Христа. And Pilate, he cannot understand Jesus. И Пилат не может понять Иисуса. He said, I've seen a lot of prisoners. Он говорит, я видел много заключенных. But I don't understand you. Но я не понимаю тебя. Where does your peace come from? Откуда ты берешь мир? Why are you so calm? Почему ты такой спокойный? Why don't you defend yourself? Почему ты не защищаешь себя? Jesus. Иисус. They say you're a king. Они говорят, что ты царь. You don't look like a king. Но ты не выглядишь как царь. Are you a king? Ты царь? Verse 36. 36 стих. Jesus answered. Иисус отвечал. My kingdom. Царство мое.
is not of this world. Не от мира сего. I am a king, Pilate. Я царь Пилат. But a king of another kingdom. Но царь другого царства. You only know this world. Ты знаешь лишь этот мир. You know the emperor. Ты знаешь императора. You know what the Romans can do. Ты знаешь, что римляне могут. Roads they can build. Дороги, которые они построили. Armies they can raise. Армии, которые они воспитали. Battles they can fight. Битвы, в которых они участвовали. You Pilate. Ты Пилат. You know the administration. Ты знаешь, как управлять. Of the Roman Empire. Римской империи. A lot of good things in that. И много хорошего в ней. But Pilate. Но Пилат. You don't understand. Ты не понимаешь, there's another kingdom, что есть другое царство, a spiritual, духовное, which you can't touch with your hand, которое ты не можешь затронуть своими руками. And there, и там I'm the king of kings, я царь царей and the Lord of lords, и Господь господствующий. I will reign forever, и я буду править вечно. What you can touch, Pilate, including the Roman Empire, will vanish. То, что ты можешь затронуть, Пилат, включая Римскую империю, все это исчезнет. But my kingdom, но мое царство will last forever. Будет пребывать вечно. That kingdom, и это царство. It's not words. Это царство не в словах. It's not just a human administration. Это не просто человеческое администрирование. It's a spiritual kingdom. Но это духовное царство. A kingdom of power. Царство силы. A kingdom of the presence of God. Царство присутствия Божьего. An eternal kingdom. Вечное царство. And that kingdom, Pilate, и это царство, Пилат, will survive all other kingdoms. Переживет все другие царства. And there, и там I am Lord of Lords. Я являюсь Господом. Господом господствующим king kings, и царь царей. And to that kingdom, my friend, и этому царству, мои друзья, we have come. Мы принадлежим. That is our home. Это наш дом. That's where we live. Это то место, где мы будем and жить. That's where we will always live. И там мы будем всегда. Praise the Lord. Слава Богу. Amen. Аминь. Hallelujah. Hallelujah. Glory to his name. Слава Его имени. Аминь. Can we have the worship team? Пусть группа прославления выйдет. Coming up here. Amen. And let us stand up, everybody. И давайте встанем все. And let us pray together. И помолимся. Hallelujah. I please ask you. И пожалуйста, я прошу вас. You know, not to rush home now. Не убегайте домой let's сейчас. Let's spend some minutes together. Давайте проведем несколько минут вместе. In prayer and in worship. В молитве и в поклонении. I believe the Lord wants to minister to people. Я верю, что Господь хочет послужить людям. I believe he wants to refresh and renew every one of us. Я верю, что он хочет освежить, обновить каждого из нас. Heavenly Father. Небесный Отец. Lord, we thank you. Господь, мы благодарим тебя. For your presence. За твое присутствие. We thank you, Father. Мы благодарим тебя, Отец. For your kingdom. За твое царство. It is not eating and drinking. Оно не является пищей или питьем. It is not words. Оно не в словах. But it's a kingdom of righteousness. Но это царство праведности. Of your peace and of your joy. Твоего мира и радости. It's a kingdom of power. Это царство силы. Of a spiritual reality. Это царство духовной реальности. Where we live with you. В которой мы живем с тобой. When we are guided by you. Где мы руководимы тобою. Filled by you. Наполняемы тобою. Thank you, Lord. Спасибо тебе, Господь. That whether we feel this emotionally or not. Что чувствуем мы эти эмоции или нет. This is the greatest reality. Это есть величайшая реальность. We worship you, Lord. И мы поклоняемся тебе, Господь. Hallelujah. Amen. And as we sing now, и сейчас, пока мы будем петь, just by faith, see how your words, how your song goes up to the Father. Просто верою увидите, как слова ваших песен восходят к Отцу. Amen.